Владимир Даль. Ворона. Жила-была ворона. И жила она не одна, а с няньками, мамками, с малыми детками, с ближними и дальними соседками. Прилетели птицы из-за моря, большие и малые, гуси и лебеди. Пташки и печушки свели гнезда в горах, в долах, в лесах, в лугах и нанесли яичек. Подметила это ворона и ну перелетных птиц обижать у них яички таскать. Летел сыч и увидал, что ворона больших и малых птиц обижает яички таскает. таскает. Постой, говорит он, негодная ворона, найдем на тебя суд и расправу. И полетел он далеко в каменные горы к сизому орлу. Прилетел и просит, батюшка сизу орел. Дай нам свой праведный суд на обидчицу ворону. От нее житья нет, ни малу, ни большим птицам. Наши гнезда разоряет, детеныши крадет, яйца таскает. Да ими своих воронят питает. Покачался сизу орел головой и послал за вороную меньшего своего посла, воробья. Воробей спорхнул и полетел за вороной. Она была, ну, отговариваться, а на нее поднялась вся птичья сила, все печуги, и ну щипать, клевать, корлу на суд гнать. Нечего делать, каркнула и полетела, а все птицы взвились и следом за ней понеслись. Вот, и прилетели ко они к орлову жилью, обнесли его, а ворона стоит посереди, да обдергивается перед орлом, охорашивается, и стал орел ворону допрашивать. Про тебя, ворона, сказывают, что ты на чужое дело добро развиваешь? У больших и малых птиц детенышей да яйца таскаешь. Напрасленно, батюшка, сизуарел, орел, напрасленно, Я только одни скорлупки подбираю. Еще про тебя жалоба доходит до меня, как, как выйдет мужичок пашню засевать, Так ты подымешься со всем своим враньем И ну семена клевать. Напрасленно, батюшка, сизуарел, орел, напрасленно, я с подружками, с малыми детками, с чадами, с домочадцами только червяков из свежей пашни таскаю. А еще на тебя всюду народ плачется, что как хлеб сошнут, да снопны в копны сложат, то ты налетишь со всем своим вороньем и давай озорничать, снопы ворошить, да кнопы разбивать. Напраслина, батюшка Сизуарел, напраслина. Мы этого ради доброго дела делаем» помогаем, копны разбираем, солнышку да ветру дасту даем, чтобы хлебушка не пророс, да зерно просохло. Рассердился орел на воронью, велел ее засадить во строк, в, в решечный теремок, за железные засовы, за булатные замки. Там она и сидит, за посей день.